Весь Ближний Восток в огне. Израиль и США атаковали Иран. Уничтожена резиденция аятоллы Хаминеи. А что с ним самим? Иран атаковал Объединенные Арабские Эмираты, Кувейт, Катар, Бахрейн и Оман и угрожает прежде невиданным оружием. Главный нефтяной регион мира в течение буквально пары часов скатывается в большую войну. Реакция мира. Великобритания и Евросоюз готовы оказать поддержку, если ситуация выйдет из-под контроля. Авиакомпании массово прекращают полеты в страны Ближнего Востока. По всему миру демонстрации в поддержку и свободного Ирана, и аятолл. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Итак, большая война на Ближнем Востоке. Утром в субботу, 28 февраля, Израиль и США атаковали Иран с воздуха. Сотни ракет были выпущены по Тегерану, Исфахану, Кому, Луристану, Караджу, Керманшаху, Тибризу. По заявлениям США, цель операции – нейтрализовать военную угрозу со стороны Ирана и защитить американские силы. Перед ударами были усилены меры безопасности для персонала. В соцсетях публикуют видео с предполагаемым пролетом крылатых ракет через Ирак и взрывами в иранских городах. Однако их подлинность не подтверждена. В Минобороны Израиля заявили, что операция готовилась несколько месяцев, а дату начала определили заранее. На этих кадрах, опубликованных Цахал, последнее перед атакой совещание израильского генштаба. В субботу днем израильские военные опубликовали видео ударов по, как утверждается, западному Ирану. Армия обороны Израиля и вооруженные силы США начали масштабную, совместную и скоординированную операцию, направленную на нанесение значительного ущерба иранскому террористическому режиму и его возможностям. Этот режим представляет собой реальную экзистенциальную угрозу для государства Израиль, для Ближнего Востока и для всего мира. Недавно десятки истребителей ВВС завершили первый удар, в ходе которого были атакованы многочисленные цели, принадлежащие террористическому режиму, в том числе военная инфраструктура, наземные силы, объекты управления и контроля и многое другое. Это операция против конкретной угрозы, направленной против нас. В последние месяцы мы установили, что режим продолжает разрабатывать наступательные планы против государства Израиль, сосредоточенные на восстановлении и ускорении производства баллистических ракет, создании, укреплении и сокрытии ядерной программы, а также на дальнейшем формировании и продвижении плана по уничтожению Израиля. Наша политика ясна. Мы противостоим угрозам на ранних стадиях. Мы не позволим иранскому террористическому режиму вооружиться, нарастить свою мощь и стать угрозой безопасности государства Израиль. Даже в этот самый час эскадрильи ВВС и пилоты наносят удары по всему Ирану. Мы все с ними и поддерживаем их. Операция будет продолжаться столько, сколько потребуется. Газета The New York Times сообщает, что представленный Дональду Трампу план предусматривает разделение задач между союзниками. Израиль сосредоточит удары на складах ракет, производственных мощностях и пусковых установках, тогда как США нацелится на объекты иранской ядерной программы, а также структуры, связанные с корпусом стражей исламской революции и правительством. По данным издания, десятки ударов наносятся американскими штурмовиками, вылетающими с баз на Ближнем Востоке, и с авианосцев. Министр обороны Израиля Исраэль Кац 28 февраля объявил о превентивном ударе по Ирану. СМИ называют операцию совместной со США. Среди целей упоминаются военные объекты и резиденция Али Хаминеи. В Тегеране сообщают о взрывах. Иран закрыл свое воздушное пространство. Как отмечают аналитики, на этот раз удары военных сил США и Израиля по Ирану были нанесены не ночью, как это происходило ранее, а утром. Это продуманная тактика, рассчитанная на выявление уязвимых мест Ирана. Главное отличие от предыдущих операций в том, что теперь нет необходимости в ночных внезапных атаках. Воздушное пространство Ирана в значительной степени контролируется авиацией США и Израиля. Кроме того, атаки днем позволяют точно определить позиции иранской системы противовоздушной обороны и пусковых установок баллистических ракет с помощью спутниковой разведки. Израильские источники CNN назвали цели сегодняшних ударов среди высокопоставленных иранских чиновников. Аятолла Али Хаминеи, президент Масуд Пезешкиан, начальник Генштаба вооруженных сил Абдулрахим Мусави, секретарь Совета обороны Али Шамхани, секретарь Совета нацбезопасности Али Лариджани. Сообщается о гибели как минимум двоих чиновников, главнокомандующего иранской армией Амира Хатами и Галама Хусейна Мохсения Джея, главы Верховного суда, который вынес тысячи смертных приговоров участникам протестов. Также сообщалось об атаке на президента Ирана Масуда Пезешкиана. Однако его сын Юсеф Пезешкиан сообщил, что его отец выжил. Высший совет национальной безопасности Ирана призвал иранцев сохранять спокойствие и по возможности уезжать в другие города для обеспечения своей безопасности, сообщило иранское государственное телевидение. Согласно информации, полученной от этих двух коррумпированных режимов, их деятельность в Тегеране и некоторых других городах
будет продолжаться. Поэтому, по возможности, сохраняя спокойствие, отправляйтесь в другие центры и города, чтобы обезопасить себя от зла этих двух режимов. Вооруженные силы Исламской Республики Иран дали сокрушительный отпор их злодеяниям. На этом снимке, сделанном со спутника компании Airbus, зафиксирован черный дым над резиденцией верховного лидера Ирана в Тегеране. Судя по видимым повреждениям, несколько зданий на территории комплекса были полностью разрушены после совместных ударов США и Израиля. Неясно, находился ли в момент атаки аятолла Али Хаминеи в резиденции. Телеканал CNN подтвердил геолокацию удара, сопоставив спутниковое изображение с видеозаписями из того же района. Резиденция верховного лидера Ирана, известная как Бейт ар-Рахбари, на протяжении десятилетий остается центром власти аятоллы и фактическим узлом управления теократической системой страны. Именно оттуда Али Хаминеи выступал с ключевыми заявлениями по внутренней и внешней политике, в том числе с жесткой критикой США и западных стран. Для многих иранцев этот комплекс стал символом режима, который, по мнению критиков, утратил значительную часть общественной поддержки на фоне санкций, экономических проблем, коррупции и подавления протестов. Удар по этому объекту в ходе атаки США и Израиля имеет прежде всего символическое значение. Это сигнал, адресованный самому центру политической структуры Исламской Республики. Буквально через полчаса после начала атаки на Иран президент США Дональд Трамп опубликовал срочное обращение. Он назвал военную кампанию против Ирана масштабной и продолжающейся. По его словам, операция направлена на то, чтобы не допустить угрозы национальной безопасности США со стороны радикальной диктатуры. Трамп заявил, что американские военные намерены уничтожить ракетные возможности Ирана и его ракетную промышленность. Он также обвинил Тегеран в попытках восстановить ядерную программу после прошлогодних ударов США, которые ранее называл разрушительными. Иран, в свою очередь, настаивает на мирном характере своей ядерной программы. Президент признал, что в ходе операции возможны потери среди американских военных, отметив, что такие риски сопровождают войну. При этом он назвал миссию благородной и ориентированной на будущее. Трамп также фактически призвал к смене власти в Иране, заявив, что после завершения операции иранцы должны взять управление страной в свои руки. У нас лучшие в мире силы, и они победят. Членам корпуса стражей Исламской революции, вооруженных сил и полиции, я говорю сегодня, сложите оружие и получите полную неприкосновенность. Иначе вас ждет неминуемая смерть. Сложите оружие. Вы будете справедливо приняты и получите полный иммунитет, либо столкнетесь с неизбежной гибелью. И, наконец, великому и гордому народу Ирана я говорю, час вашей свободы близок. Оставайтесь в укрытиях, не выходите из домов. Снаружи крайне опасно. Бомбы будут падать повсюду. Когда мы закончим, возьмите управление страной в свои руки. Она будет вашей. Возможно, это ваш единственный шанс на поколение вперед. Много лет вы просили помощи у Америки, но не получали ее. Ни один президент не был готов сделать то, что я делаю сегодня. Теперь у вас есть президент, который дает вам то, чего вы хотели. Посмотрим, как вы ответите. Америка поддерживает вас подавляющей мощью и разрушительной силой. Настало время взять судьбу в свои руки и открыть путь к процветающему и славному будущему, которое близко. Это момент действия. Не упустите его. Со специальными обращениями также выступили премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху и наследный принц Ирана Шахиншах Реза Пехлеви. Я обращаюсь к гражданам Ирана. Вы — иранский народ и иранская армия. Артеш — не наши враги. У нас общий враг — убийственная клика аятолл, подавляющая вас через структуры корпуса стражей Исламской революции и Басиджа. Именно они довели вашу великую страну до упадка. В полном согласии с президентом США я говорю, каждый, кто сложит оружие, включая представителей сил режима, обеспечит себе безопасность и будущее. Персы, курды, азербайджанцы, белуджи, арабы и все граждане этой великой нации — это ваш шанс создать новый и свободный Иран. Возьмите судьбу в свои руки. Поднимите голову и посмотрите в небо. Там наши силы, летчики свободного мира, приходят вам на помощь. Я верю, что недалек день, когда Израиль и свободный Иран протянут друг другу руки ради безопасности, мира, прогресса и процветания. Это гуманитарное вмешательство, и его целью является Исламская Республика, ее аппарат подавления и машина убийств.
а не страна и великий народ Ирана. Однако, несмотря на эту помощь, окончательная победа будет достигнута нами. Именно мы, народ Ирана, доведем это последнее сражение до конца. Время возвращения на улицы близко. Теперь, когда Исламская республика находится в состоянии распада, мое послание вооруженным силам, полиции и структурам безопасности ясно. Вы давали присягу защищать Иран и народ Ирана, а не Исламскую республику и ее руководителей. Ваш долг — защищать людей, а не режим, который подавлением и преступлениями держит нашу родину в заложниках. Присоединяйтесь к народу и содействуйте стабильному и безопасному переходу. В противном случае вы пойдете ко дну вместе с терпящим крушение кораблем Хаминеи и его режима. И мое обращение к президенту Соединенных Штатов Дональду Трампу таково. Благородный народ Ирана, несмотря на жестокие репрессии и массовые убийства со стороны режима, почти 2 месяца мужественно сопротивлялся. Теперь я прошу вас проявить максимальную осторожность для защиты жизни мирных жителей и моих соотечественников. Народ Ирана — естественный союзник Соединенных Штатов и свободного мира, и вашу помощь в самый тяжелый период современной истории Ирана мы не забудем. А вот какое заявление сегодня днем сделал премьер-министр Великобритании Кир Стармер? Ранее сегодня утром Соединенные Штаты и Израиль нанесли удары по целям в Иране. С тех пор Иран начал неизбирательные удары по всему региону. Иранский режим вызывает отвратительное чувство. Они убили тысячи своих соотечественников, жестоко подавили инакомыслие и стремились дестабилизировать регион. Даже в Соединенном Королевстве иранский режим представляет прямую угрозу диссидентам и еврейской общине. Поэтому совершенно очевидно, что им ни в коем случае нельзя позволять разрабатывать ядерное оружие. Это остается главной целью Соединенного Королевства и наших союзников, включая США. Я осуждаю сегодняшнее нападение Ирана на партнеров по всему региону, многие из которых не являются сторонами этого конфликта. Мы располагаем целым рядом оборонительных возможностей в регионе, которые недавно были усилены. Наши войска находятся в активном состоянии. И сегодня британские самолеты находятся в небе в рамках скоординированных региональных оборонительных операций по защите нашего народа, наших интересов и наших союзников, как это Великобритания делала и раньше в соответствии с международным правом. Крайне важно предотвратить дальнейшую эскалацию и вернуться к дипломатическому процессу. Мы хотим видеть мир и безопасность, а также защиту жизни мирного населения. Иран может положить этому конец прямо сейчас. Он должен воздержаться от дальнейших ударов, отказаться от своих программ вооружений и прекратить ужасающее насилие и репрессии против иранского народа, который заслуживает права определять свое собственное будущее в соответствии с нашей давней позицией. Это путь к деэскалации и возвращению за стол переговоров. За несколько часов до ударов США и Израиля по Ирану министр иностранных дел Омана Бадр аль-Бусаиди заявлял, что прорыв в переговорах приблизил достижение мирного соглашения. Он подчеркивал, что ключевое достижение — согласие Ирана не накапливать избыточные ядерные материалы, которые могли бы использоваться для бомбы, с полным контролем МАГАТЭ. По его словам, это выходит за рамки ядерной сделки 2015 года. Аль-Бусаиди отметил, что дипломатический канал Омана играет важную роль между Вашингтоном и Тегераном. После последнего раунда переговоров он выразил осторожный оптимизм, несмотря на критику Дональда Трампа, который заявил, что Иран не готов дать США необходимые гарантии. На атаки Израиля и США Иран ответил массированными атаками по израильским городам, военным базам и по американским базам, расположенным на Ближнем Востоке, в Объединенных Арабских Эмиратах, Кувейте, Катаре, Омане, Бахрейне. Американские войска еще никогда со времен Перл-Харбора не сталкивались с такой массированной атакой на свои базы с воздуха. Министерство обороны Объединенных Арабских Эмиратов заявило, что страна подверглась атаке с применением иранских баллистических ракет. По данным ведомства, системы ПВО перехватили часть целей. Однако в результате падения обломков погиб один гражданин азиатской страны.
Власти утверждают, что обстановка остается стабильной. В социальных сетях публикуются сообщения о взрывах в Дубае и Абу-Даби. По информации Reuters, Lufthansa приостанавливает рейсы в Дубай на субботу и воскресенье. Wizz Air объявила о немедленной приостановке полетов в Израиль, Дубай, Абу-Даби и Оман до 7 марта. Посольство США в Абу-Даби и консульство в Дубае рекомендовали сотрудникам укрыться и призвали всех американских граждан в Эмиратах последовать этому примеру. Сообщения о взрывах также поступают из Бахрейна и Катара, где размещены военные объекты США. Трамп должен знать, чтобы воевать с вами годами, у нас есть самые современные возможности на сегодняшний день. В начале войны мы применим все, что у нас есть в арсенале. А потом задействуем наши самые мощные ракеты. То, что мы до сих пор не использовали и, как говорят у нас, законсервировали, но мы их применим именно сейчас. Жители стран Персидского залива, которые атакуют Иран, похоже, пока плохо понимают, с какого рода опасностью сталкиваются и не представляют себе, что следует делать во время воздушной тревоги. Судя по видеозаписям, для многих из них наблюдение за пролетающими над головой ракетами становится своего рода экстремальным аттракционом. В Катаре, сбитая средствами ПВО, иранская ракета упала прямо на толпу людей, которые пытались отбежать подальше. Ряд арабских и ближневосточных государств отреагировали на ответные удары Ирана по базам США в Катаре, Кувейте, Объединенных Арабских Эмиратов, Иордании и Бахрейне после совместной американо-израильской операции на территории Ирана. Катар назвал атаки вопиющим нарушением суверенитета и указал, что они свидетельствуют об отсутствии признательности со стороны Тегерана за посреднические усилия Дохи. Кувейт, ссылаясь на статью 51 Устава ООН, заявил, что его системы ПВО отразили агрессию в соответствии с утвержденными процедурами и правилами применения силы. Министр иностранных дел Омана Бадр Аль-Бусаиди выразил разочарование и призвал США не втягиваться дальше, подчеркнув: «Это не ваша война». Саудовская Аравия охарактеризовала действия Ирана как вероломные и заявила о готовности задействовать все возможности для поддержки пострадавших стран, призвав международное сообщество осудить атаки. Ирак сообщил, что с предельной обеспокоенностью следит за развитием событий и призвал граждан, находящихся в районах ударов или рядом с ними, укрыться. Часть нефтяных танкеров в субботу изменила маршруты и избегала прохода через Ормузский пролив между Персидским заливом и Оманским заливом после ударов США и Израиля по Ирану. Об этом свидетельствуют данные отслеживания судов. При этом другие суда продолжили движение через пролив. Ключевой маршрут экспорта нефти из стран Персидского залива на мировые рынки. Согласно данным систем мониторинга, с обеих сторон пролива начала скапливаться очередь судов. Источники в торговых кругах сообщили, что ряд нефтяных компаний временно приостановил поставки через этот коридор на фоне атак и ответных действий Тегерана. Иранская диаспора в Лондоне собралась в субботу у посольства Ирана и устроила акцию с музыкой и танцами после ударов США и Израиля по Ирану. Участники держали дореволюционные иранские флаги, воздушные шары, цветы и свечи рядом с фотографиями погибших протестующих. Были замечены плакаты с изображением Реза Пехлеви, сына последнего шаха. В толпе звучали лозунги на фарси с призывами к возвращению монархии, а на стенах появилось граффити «Да здравствует шах». В Берлине сторонники Национального совета сопротивления Ирана провели акцию у иранского посольства, заявив, что перемены возможны только усилиями народа. Около 30 человек скандировали антиправительственные лозунги. На видео видно, как немецкая полиция задерживает одного из участников у ограды дипмиссии. Одновременно в индийском Кашмире прошли протесты в поддержку Тегерана. Демонстранты несли портреты аятоллы Али Хаминеи и выкрикивали антиизраильские и антиамериканские лозунги. Один из участников заявил, что удары подрывают гуманитарную ситуацию в период Рамадана и противоречат принципам человечности. Мировые лидеры продолжают реагировать на удары США и Израиля по Ирану и последовавший ответ Тегерана. Ряд союзников Вашингтона выразили серьезную обеспокоенность. Председатель Европейского совета Антонио Кошта и глава Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен назвали происходящее вызывающим серьезную тревогу и призвали все стороны к максимальной сдержанности, защите гражданского населения и соблюдению международного права. Мы подтверждаем нашу непоколебимую приверженность обеспечению региональной безопасности и стабильности, обеспечение ядерной безопасности и предотвращение любых действий, которые могут еще больше обострить напряженность или подорвать глобальный режим нераспространения, имеет критически важное значение. Европейский Союз принял масштабные санкции в ответ на действия кровожадного режима Ирана и Корпуса стражей Исламской революции и последовательно продвигал дипломатические усилия, направленные на решение проблем ядерной и баллистической программ путем переговоров. В тесной координации с государствами-членами ЕС мы предпримем все необходимые шаги для обеспечения того, чтобы граждане ЕС
в регионе могли рассчитывать на нашу полную поддержку. Мы призываем все стороны проявлять максимальную сдержанность, защищать гражданское население и в полной мере уважайте международное право. Президент Франции Эммануэль Макрон предупредил о тяжелых последствиях эскалации для международной безопасности и призвал Иран добросовестно вернуться к переговорам по ядерной и ракетной программам. Премьер-министр Испании Педро Санчес заявил, что Мадрид отвергает односторонние военные действия США и Израиля, но одновременно осуждает действия иранских властей, подчеркнув, что регион не выдержит новой затяжной войны. Министр иностранных дел Кубы Бруно Родригес Парилья осудил удары как нарушение международного права и устава ООН. Глава МИД Бельгии Максим Прева выразил сожаление, что дипломатия не привела к решению раньше, но отметил понимание мотивов безопасности, которыми руководствовались США и Израиль. Премьер-министр Канады Марк Карни заявил о поддержке действий США по недопущению появления у Ирана ядерного оружия, назвав Тегеран источником нестабильности в регионе. В МИД Японии подчеркнули, что ситуация напрямую затрагивает энергетическую безопасность страны и вызывает серьезную обеспокоенность. Министерство иностранных дел Украины выразило поддержку народу Ирана в его борьбе против режима исламистов. Наша позиция хорошо известна, и Украина говорила об этом не раз, в том числе и накануне. Важно сохранить как можно больше жизней. Это важно. Не допустить расширения войны. Важно, что Соединенные Штаты настроены решительно, и всегда, когда есть решимость Америки, глобальные преступники становятся слабее. Хотя украинцы никогда не угрожали Ирану, иранский режим сам выбрал быть соучастником Путина и снабжал его шахедами, причем не только самими дронами, но и технологиями. Иран поставлял и другое оружие России. В целом, за время этой полномасштабной войны россияне использовали против Украины более 57 тысяч ударных дронов типа «Шахед». Против наших людей, против наших городов, против нашей энергетики. Другие народы тоже страдали от террора, поэтому справедливо дать шанс иранскому народу избавиться от террористического режима. А вот заявление российского МИДа. В Москве озабочены нарушением международного права, суверенитета, разрушением мира в регионе и вмешательством во внутренние дела другой страны. Напоминаем, это озабоченности российского МИД. Утром 28 февраля вооруженные силы США и Израиля приступили к нанесению военно-воздушных ударов по территории Ирана. Масштаб и характер предшествовавших этому безрассудному шагу военно-политических и пропагандистских приготовлений, включая стягивание в регион крупной военной группировки США, не оставляют сомнений в том, что речь идет о заранее спланированном и не спровоцированном акте вооруженной агрессии против суверенного и независимого государства, члена Организации Объединенных Наций, в нарушение основополагающих принципов и норм международного права. Осуждение заслуживает и тот факт, что атаки вновь осуществляются под прикрытием возобновившегося переговорного процесса, якобы призванного обеспечить долгосрочную нормализацию обстановки вокруг Исламской Республики и вопреки доводившимся до российской стороны сигналам об отсутствии у израильтян заинтересованности в военной конфронтации с иранцами. Международное сообщество, включая руководство ООН и МАГАТЭ, обязаны немедленно дать объективную и бескомпромиссную оценку безответственным действиям, направленным на разрушение мира, стабильности и безопасности на Ближнем Востоке. Вашингтон и Тель-Авив в очередной раз затеяли опасную авантюру, которая стремительно приближает регион к гуманитарной, экономической и, не исключено, радиологической катастрофе. Намерения агрессоров понятны и декларируются ими вполне открыто: разрушить конституционный строй и уничтожить руководство неугодного им государства, которое отказалось подчиняться силовому диктату и гегемонизму. Ответственность за негативные последствия рукотворного кризиса, включая непредсказуемую цепную реакцию и раскручивание спирали насилия, целиком и полностью лежит на них. Открыто игнорируются тяжелые последствия этих необдуманных шагов для глобального режима нераспространения, краеугольным камнем которого является договор о нераспространении ядерного оружия. При этом американо-израильский тандем прикрывается мнимой заботой о том, что иранцы не обзавелись ядерным оружием. Бомбардировки ядерных объектов, находящихся под гарантиями МАГАТЭ, недопустимы. На деле у Вашингтона и Тель-Авива мотивы, не имеющие ничего общего с режимом нераспространения. Они не могут не понимать, что, ввергая Ближний Восток в пучину неконтролируемой эскалации, фактически побуждают страны по всему миру, прежде всего в регионе,
обзаводиться все более серьезными средствами против возникающих угроз. Особую тревогу вызывает серийный характер осуществляемых администрацией США на протяжении последних месяцев дестабилизирующих ударов по международным правовым опорам миропорядка, среди которых невмешательство во внутренние дела, отказ от угрозы силой или ее применения, мирное разрешение международных споров. Требуем немедленно вернуть ситуацию в русло политико-дипломатического урегулирования. Россия, как и прежде, готова содействовать поиску мирных развязок на базе международного права, взаимного уважения и баланса интересов. Международные авиакомпании начали массово отменять и корректировать рейсы на Ближний Восток после ударов США и Израиля по Ирану и закрытия или частичного закрытия воздушного пространства рядом стран региона. Lufthansa отменила рейсы в Тель-Авив и из него заявив, что безопасность пассажиров и экипажей остается приоритетом. British Airways приостановила полеты в Тель-Авив и Бахрейн на несколько дней, а также отменила рейс в Оман. Virgin Atlantic отменила рейс из лондонского Хитроу в Дубай в качестве меры предосторожности. Итальянская ITA Airways сообщила о приостановке рейсов в Тель-Авив и отказе от использования воздушного пространства Израиля, Ливана, Иордании, Ирака и Ирана до 7 марта. Также временно прекращены рейсы в Дубай. О перебоях сообщили Air France, Turkish Airlines и Air India. Европейское агентство по авиационной безопасности выпустило предупреждение о зоне конфликта, рекомендовав авиаперевозчикам приостановить полеты над Ближним Востоком и Персидским заливом до понедельника из-за высоких рисков, в том числе в странах, где размещены базы США. Министерство авиации Египта заявило, что египетское воздушное пространство работает в штатном режиме, а аэропорты приведены в повышенную готовность для приема перенаправленных рейсов.